Добрый день. Начинаем карасиный сезон. Сейчас едем на озеро. Посмотрим, что там будет сегодня хорошего. Карась нерестится или нет. Время часов 12 уже. С утра дождь был. Не поехал. Решил днем порыбачить. Комаров море. Вон она летает, блин. Ну все, поехали. Птички поют. Тишина, хорошо. Все, еле место нашел. На той стороне все места особенно, здесь все занято. Приготовил место. Тесто мешал. Будем пробовать. Уже год карася не ловил. Кажется, пока не нерестится тут. Нормально. Че, поехали рыбачить. Птицы орут, чайки. Смотрите. Все, поехали. Ждем, сидим, отдыхаем. Лепота. Сегодня прохладно, пусть дождет. Градус 15 всего. Тот клюет. Еле-еле. Да. Так, левочки. Как в жару обычно так клюет. Вот он, первый. Первый наш карасик. Сразу два крючка. В ладошечку. Ладно, пойдем с садком. Пока складывать будем. Ну что, начало положено. Первый карась на удочку. Здесь. Так. Комары уже достают. С непривычки-то. О, как поднимает. Как под... Ах ты, елки. На подъем было. Вот еще. Кусты мешают. Значит, карась подошел, клюет. Дальше будем ловить. Так, тесто.
Карась клюет. Поехали дальше. О, он уже сидит. Тут поклевки. Что, уже нормально. Уже на рыб похоже. Нет, еще с икрой, зараза. Похоже, погода не подфартила. Там машина уже подъехала на том берегу. Не боится. Там дорога вся разбитая. На ней ведь страшно ехать. Дальше. Что-то далеко закинул. Как подняла. Вот, говоришь, не клюет. Нормальный карасик. Все клюет. Ловить надо. Ладно, поехали дальше. Вот сюда. Чуть-чуть промазал. Что делать-то? Наверное, в очередь встали. Топи. Эх, опять мимо. Кто-то в очередь там встал. Опять наверх крючок почему-то. Ох, клюет. Да, карась какой-то. Все объел зато. Еще что попробовать. Попробуем другую удочку. А это попробуем.
Дело у нас. Ах ты, елки-палки. Ах ты, еб. Вот так бы и рыбачим. И удочка уплыла. Нормально. Пока камера смотрела, удочку карась стащил. Пришлось загонять. Лахоть сапоги запасные есть. Здорово. Не ожидал даже. Удочку на коленку положил, а он тащил. Ладно, рыбачим дальше. Так что без приключений на рыбалке никак. То одно, то другое. Еще посидим маленько, если не будет, пойдем. Под дождем неохота сидеть. Или зонтик достать. Mm-hmm.